Привет, дорогие мои! Сегодня у нас рецепт, что называется, на злобу дня. Вот такой коктейль, симпатичный, обалденный, самое главное, вкусный. Но это не самое главное, пожалуй. Самое главное то, что он очень полезный. Началась весна, начались лужи, дети домой стали приходить с мокрыми ногами, с мокрыми штанами. Вот у нас вчера, например, поднялась температура, и ничего больше мне в голову не пришло, как бегом использовать этот коктейль. Он мне достался по наследству от моей прабабушки. Через поколение, через бабушку, через маму он пришел ко мне. Они нас лечили так, и мы. Теперь я своих детей так лечу, детей и внуков. Давайте будем делать этот коктейль от кашля, от насморка, от температуры. Просто поднять иммунитет у ребенка. Вот это чудо-коктейль. Давайте начинать готовить. Стакан горячего молока, прям очень горячего молока. Туда же благополучно отправляем чайную ложку масла сливочного. Чайную ложку меда. И теперь все это начинаем взбивать блендером. Вот теперь смотрите, молоко у нас немножко остыло от масла и от меда, но оно достаточно горячее, поэтому у нас наготове стоит яйцо уже разбитое. Сейчас мы очень быстро здесь взбиваем и вливаем яйцо, чтобы оно у нас не успело свернуться. Если мы будем взбивать только внизу, когда стоит блендер, то у нас будет минимум пенки. Ой, так неудобно. Если мы начнем двигать туда-сюда, вот вверх-вниз блендер будем поднимать, у нас будет образовываться замечательная пенка. Вот коктейльная такая пенка, симпатичная. Что я, в принципе, сейчас и сделала. Все, коктейль наш готов. Мы его наливаем в стакан. Вот такая красота. И наслаждаемся. Он очень вкусный и при этом, очень полезный. Приятного вам аппетита и будьте всегда здоровы!